проснулись рано, приехали. Я не знаю, но peopleсы требуются людям, они их смотрят и приходится их делать. Мы сегодня снимем Олега Скрипку, группу Вопли Один день из их жизни. Пойдем. Раннее утро, и мы пришли в гостиницу их будить. Начнем с администрации. Давай, поехали. Вот они, вот они, пацаны. Вот они, главные люди. Они спят. Антон, Паша, наши большие друзья. Паша, скажи, что было вчера? Вчера? Как вы доехали? Доехали тяжело, очень тяжело ехали, потом пошли отдыхали, целую ночь отдыхали. Ну, с дороги только пацаны пошли, устали. Да, братан. Да, с тобой полежу рядом. Пойдем будить всех. Да, надо только себя разбудить и пойдем будить всех. Доброе утро. А где все остальные? Я думаю, что спят. Еще все спят, а мы уже не спим. Антон дал нам такую бумажку, где все живут, потому что он говорит, пойди, сходи, побуди всех, расспроси, как они там вообще. С Пашей едем на На, Завтра на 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 посмотримо, що там вони делають, тому що я смотрю, що морди пожмаканы у всіх. Антон пошли, я пошли. 5, 6, 7, Жень, Привіт, доброе утро. Как ти поживаєш? Шикарно. Як я... тебе кормят здесь? Как я встигне встиг уже, вже день починається, непогано. Але мало того, і Антон не встиг на сніданок, який збавив мене, бо я вже набирав йому сосиски. Маленько ж треба погодувати. він же ж проснеться голодний. Дівочки, як вам, як вам діла? Як ви як спали взагалі? Доброго ранку, чудово відпочивалися. Доброго ранку. <рес> да. Доброго ранку. Ранок добрий. Добрий. Шикарно. Як спалося? Хорошо, але мало. Добре. Воно буває добрим. Ну, звісно. вот так вот все происходит. Ушли в сюда, отсюда. Все, все уходите. Лешенька, мы тебе завтрак принесли. Такой вот он рабочий день группы Вопредоплясова. <laughs> ну что, пойдем дальше искать, что там есть. Хорош пить воду. Оксана, Олена и Олена. Ты Олена. Олена. Как тебе здесь? Отлично, но ну я хочу одеться. Серьезно? Какое ты имеешь отношение к этому туру, к этому ну, вообще, э, к, этой, э, к этой, к этой, группе вот в какое отношение? Что ты делаешь там? Я играю на скрипке со своими девчонками. У нас я друг. Да. Антонюк. Да. Дмитро Жанович. Правильно? И он, в нем я, короче, оркестр. Цирк художник. Альбом да, э, ансамбля Збройных сил Украины. И Вин все ансамбля выдав самых красивых девочек нам в <сёк> Ленчик, фамилия в ней Фурсик. Ага. У нас Миста Луцка. Ага. Самая маленькая девочка. Она угрожается она... <сёк> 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 <ella> Ela... <сёк> <сёк> всегда. Ээ... Вот мы что-то скажем, такие дурные, она сразу ображается. Это правда? Нет, неправда. Что ты ощущаешь? <laughs> а ты був на высоте. Ты маэстро. Как обычно. Компания збільшиться, збільшується, правильно. Ми ж банда. Хиппи. И мы збираємо друзей в по цьому готелю. Банда хиппи, пойдем. Если ты не нам нарписовику, то... Ну, Будет просто некрасиво. Ой, косы, косы, вы мои, долго служили, вы мне, долго служили, вы мне. Как все проходит? Ой, гладко вообще. Слушай, как тебе со скидкой работает? Как тебе работает со, с их группой? Замечательно работает. Тебе нравится? Мне нравится. Все замечательно и все просто. Можно я тебя обниму? Меня? Да. Не задавите. -то. Нет, нет, вот так вот. <как> хорошо, хорошо, да. Все проснулись уже? Ну, Всех разбудили? Да, <как> да. Разбудили все, мы вас ждем через через три часа, мы вас ждем на сцене. Все. Ну вот, как тебе этот тур? Как тебе вообще движение <как> тусу? Движение хорошо, глобально, и эстетически э -э, выверено, и ну, все сработало. Но я, э -э, если честно сказать, первые концерты, э -э, они такие были пятирочные там 3-4 первых концерта. Это мы с западной э -э, Украины начали. Вот, и у меня на каком-то концерте возникла даже такая мысль, что это было вообще, ну... Безумная идея это все придумать. Потому что, ну, оно как-то. ВВ это драйвовый коллектив, куда эти скрипки, там, все эти подпевки. Вот. Нам в четырем ну, комфортнее на сцене. Вот, потом произошли ломки. И вот после четвертого концерта уже пошло. и... А потом, как у доктора Ватса, она будет сложно без трубки. Вот уже потом будет сложно без, без скрипок, без всего-всего, знаешь. Ну, наверное, придет привыкание. Потому что уже такой комфорт акустический. Так, пацаны, ну хватит жрать, поехали уже. сука, можно жрать? да, сейчас доедаем, мы летим, пока Антон, ну поехали, время уже. Поехали, Паш, погнали, быстрее. жрать. сейчас скажу. все. Все сделал. Все хорошо? Да. Все будет класс. Все будет. Класс. Валерчик, привет. Ваша. Что ты ожидаешь от этого концерта? Я ожидаю красивой музыки, шоу, радости. Ну, ты же была участником этого проекта в какой-то степени. Я же помню, вы привозили э, кос, э, лошадей, пони и все остальное, операторов привозили, да. Э, как бы ты же была с таким Но, конечно, участником. Конечно, конечно. Поэтому мы чувствуем себя немного частью этого мероприятия. Да. Вот человек, который снимался в клипе ты как хорошо ой обожаю скрипку поэтому да. все прекрасно какими судьбами какими судьбами ну как я не могла прийти на концерт известнейшего шикарнейшего исполнителя в самый добит ни, ни печали Я скажу честно, когда мы только запускали этот концерт, я не сильно верил в его успех, потому что э, ну, год назад э, был объявлен тур, который, к сожалению, не состоялся по различным причинам. Но я получил цифры, количество зашедших людей в зал, но это, скажем так, это больше даже, чем я предполагал, потому что сегодня на самом деле 70% находится в зале людей, и Олег, как всегда, порадовал э, и тех людей, которые являются поклонниками его, и те, которые сегодня первый раз пришли на концерт, зная его творчество по дискам. Э, в, телевизоре. Он действительно порадовал, потому что Олег это, знаете, как голуб несущий. Культура Украины, украинский язык, особенно для, нашей, для нашего восточного региона. Ну, скажи, как тебе это движение, как Вообще тебе офигенно, все... я просто обалдею. Да? Сегодня уже день заканчивается, один день из... А уже заканчивается? Заканчивается, слава богу. Ну, завтра уже... будет новый. Завтра будет новый. Но ну, сегодня день так прошел, интересно. Хорошо, очень да. Я да. классно. Мы спал с вами были с утра и аж до самого да, самой Спасибо, что уже зашли. Я уже двери в этот раз закрою. Завтра, чтобы никто не пришел. Ну, завтра мы не придем. Потому что нету большего облома, когда тебя будет, а ты спишь крепко. Ну да, да. Тем более, как ты спал, это вообще шикарно. Как тебе сегодняшний день? Ну, клевый, как завжды клевый, да? Клевый такие Но люди хорошие, привет на хорошее местечко. Мало часу, <сушит> как завжди. Утро было яркое в любом случае. По-любому, по-любому. А, день закончился. День закончился, uh, да. мы выжили. Выжили, да. Парк, сделали концерт <палка> и <палка> выжили, да. да. да э, Антон, да, и я что... думаю, что это будет четко, это будет ясно. По крайней мере, мы покажем людям, как это все происходит. Да. да всяких тайн, мы ничего не будем прятать. Вырезать. Да. Вот наши девочки, видишь, все. Вот они все отмечают сегодняшний экватор. Десять концертов прошло. Закончился день. Да. День был прекрасный, интересный. И Сделал дело, гуляй смело. Да, и мне понравилось. Я думаю, надо прощаться. Даже понравилось? Да. Ауфидерзейн. Аутин. Аривидерчи с кисточкой. Вы все видели, как все происходит. Я думаю, что вам понравилось. И так будет всегда. Everybody, короче. Everybody.